очевидный плюс. А кроме этого, у нас реконструкция еще 2 стадионов идет. Реконструкция еще 2 стадионов, там заведение европейского уровня, один легкоатлетический был за 10 тысяч лет, ну и футбольное поле, и еще у нас... Так, каминчик разжег. На улице минус 20. Я разжег камин. Или частично выделяется городом, или может быть там, как в некоторых случаях, как в стадионе Открытия в Москве, существуют частные инвесторы? Нет, частных я здесь не вижу, это будут федеральные деньги, сколько-то региональные, но набор ложится своя нагрузка. Ну, допустим, все проектирование, там, изменение улично-дорожной сети, реконструкция проектирования, это все ложится на набор. Все остальное, это должны быть федеральные деньги и региональные деньги. Но у нас пока все по плану, особо никто пока делать не видел, но пока все по плану, все будет делаться быстро. Там же, как я понимаю, нужно безусловно, еще и реконструировать развязку подъездную к стадиону, чтобы она выдерживала такое количество людей. Там стоянку нужно построить, парковку. Там. Нет, там достаточно серьезная требования. У нас центр города, там у нас серьезно пробитка улицы Ленина, там изменение улицы Ленина, там достаточно сложно. Вот эта вот реконструкция всех этих развязок, но никак пока строители не могут выйти на площадке, потому что пока никто не знает, как кредитоваться, Так, вот это вот подвальное помещение, где второй камин у нас, телевизор. Так, вот здесь вот винный погреб. Сейчас я свет включу. Вот он. Най. Ну, конечно, как у Лешки Колокольчикова, закруток таких нет у меня. Но зато есть хорошее французское, итальянское вино. Ну, вот. Вот такой вот. Зато у меня есть вдова Клико. Пару бутылок. Вот. Бургундские вина. Бордо. Вот хорошее вино. Калифорнийские вина белые. Очень вкусные. Итальянское вино. Даже 2006 года у меня есть. Не вижу сейчас. А вот оно. 2006. Урожай 2006. Окей. Так, ну здесь все бытовые хитр, стиральная машинка с сушилкой, мойка. Вот такой полуподвальный. Здесь еще один туалет. Это я. Шкура. Все будет востребовано. То есть Екатеринбург может быть 1,5 миллиона город, у нас будет востребовано все. То есть мы за это вообще не переживаем. Понятно. Спасибо большое. Только что говорили с мэром Екатеринбурга, с Евгением Ройзманом. Как видите, в общем, картина... Окей.